Давайте-ка откроем дружно глаза. Вы тут надрывай, Серёте, мол, мне не нужно приза. Я пришел покормить свое эго и батлить врага просто за так. Но каким лживым петухом нужно быть, дабы выгоду не признать? Пиздливое стадо сидит на диване, ожидая мамину прибавку к зарплате, не так ли? Да я отчасти такой же. Отчасти у тебя забомбит еще больше, но я могу признать те свои минуса, которые ты в себе стремился скрывать. Итак, у меня есть масса мыслей. Вы с вашей ловите хоть и стаж кроха, но на фарте есть повод. Не поверишь, и откомментишь плохо. О, да мне как-то пол хуй, Просто в котле уже закипает злоба. Я стремлюсь им понравиться. Тут словно хоррор. Жребий брошен. Жди, кто к тебе в пару прется. Тут Конан Варвар или Конан Дол, но ты будь спокоен. Я просто ушагаю после, оставит твое эго подыхать, положив на тело простынь. Парамонт. наглая, хитрый, падла вовсе. С виду такой спокойный, неброский. Для меня слова это вино. Чарльз Буковский. И пусть Версус это не мое место. Приеду в чужой город, устроит своего батла посев. Может кому-то покажется, что мне здесь не по себе, но обломитесь все. Я буду буду чувствовать себя здесь дома, будто бы обалбиск в Москве.